Слава Украине, приветствуем от Полонского. Ребята, есть совместное коммунике Украины и Соединенных Штатов Америки по поводу, и без повода, по поводу э, прекращения боевых действий. Пока это только между нами и американцами, русских там нет, да, не знаю. Пока, поэтому говорить, что они будут прекращены, я пока не могу, но обнадеживаю сильно. Да, это хорошо. И самое главное, что знаете, вот я сейчас, я его, оно стоит того, чтобы его зачитать, и протащиться с филигранной работы наших, наши все прекрасно сделали, и мы добились абсолютно всего, чего хотели, не подписав ни одного лишнего документа. Это просто, ребята, это не просто э, шик, это шик, блеск, красота, да, то есть это великолепная работа дипломатии, там, конечно, Сибига с Ермаком, кто-то был, Шумеров был, э, замы были, ребята, работа просто на 100, на 110, я бы сказал, из 100, просто красавцы. Я вам сейчас это дело зачитаю, а вы просто... А потом мы, мы проанализируем это. По ходу. Будет очень интересно. Итак, коммюнике. Сегодня у Джейди Саудовская Аравия за любязную гостиность из -под принца провинца Мухаммада бин Салбана с Штаты Америки и Украины сделали важные кроки на шляху до восстановления надежного мира в Украине. А теперь читаем. Представители ще представники обоих стран высоко оцінили хромоблес украинского народа, який защищает свою державу и погодилися, что сейчас тихонечко я просто переш что ага. сейчас настал час розпочати процес становлення тривалого миру. Кто-то против? Никто не против. Все за. Всі только за. Мы все хочемо хотим отрывалого мира, да? Дальше поехали. А теперь вот интересный момент. Что вот следующий, э, следующий э, абзац позволил нам достичь всего, что будет ниже. Читаю. Украинская делегация в Котором высловила глубокую вдячность. Вдячность. Мы тоже вдячны. Зеленский, ты неблагодарен. Скажи спасибо. Дякую. Спасибо. Спасибо. Дякую. Спасибо. Полонский тоже дякую. Да? Не только Зеленский. Українська делегація вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу Президенту Трампу. Лічно, відміняв, Конгресу США та народу Сполучених Штатів. <кій> ні, без шуток, за те, що вони уможливили значучий прогре прогрес на шляху до миру. Тобто, ребята. Это то, от чего от нас требовали, чтобы мы были благодарны. Ну, ну вот я лично благодарен, если будет мир, я только за. Я благодарен Конгрессу, Трампу, кому еще? Кому хочешь? Спасибо скажу, да нет вопросов. Вот, но после благодарности можно требовать все, что нам нужно. Вы же поймите правильно, да. А теперь квинтессенция. Э, квинтэссенция. Україна висловила готовність прийняти пропозиції США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Ну, понятно, без Росії, тобто, ви поняли, так? Да? Я сподіваюся, все всі розуміють. Тобто, а я ж знаю, що так, дайте не читаю, я зараз объясню, переведу на русский. Сполучене Штаты доведут до видому России, что взаимность сбоку России є ключем до досягнення миру. Так. То есть мы соглашаемся на предложение 30 дней перемирия. Кто-то против, скажите. Все за. Я не понимаю, что тут против чего можно быть против. Ну, перемирие, перемирие, окей. Ну, до России будет доведено, что теперь ее действие мяч на ее стороне и достижение мира, как говорится, теперь зависит от нее. Мы, что от нас сделали, все, что от нас требовалось, мы сделали. Дальше, вот это важно, ребята, важна следующая фраза. С штаты негайно, негайно, негайно скасовывают паузу в обмене разведданными. Та відновлюють безпекову допомогу Украине. Еще раз. Скасовывают паузу, паузу в обмене в разведданными. Давид Новлек без допомогу Украине. Соединенные Штаты, кто не понял по-украински, я знаю, что у меня украинцев тут только процентов 30-40-60, наверное, не понимают процентов. Соединенные Штаты немедленно э, отменяют э, запрет на передачу разведданных и немедленно начина... возобновляют э, военную помощь Украине. Да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да. Вот это, это, ребята, це это достиження, це дорого стоїть за, за, <coughs> за те, що подякували. Ну, ми подякували. Як Они... то так, все нормально. Далі важніші моменти. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу. Зокрема, під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно, включно з обміном військовополоненими, це в першу чергу, звільненням утримуваних цивільних осіб. по повреждениям примусово перемещенных украинских детей. Вот это, ребята, просто бомба. То есть, я не знаю, там как американцы и там саудиты, это что же они будут работать, как американцы с саудитами будут э, разговаривать с русскими, но, видимо, найдут для них какие-то... Там есть, есть на что придавить, вы же поймите правильно, там есть на что придавить. У Путина экономика шатается. Вот. И если сейчас, например, саудиты обрушат, обрушат цены на нефть, ну там вообще все упадет. Вот. Поэтому его, его есть чем давить. Плюс у нього не залишилось такої армії вже много боєспособний, що там ще Кіта Гадис ділять. Путіну зараз вот перемирие нужно не менше, ніж нам. Дальше. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції. за представниками России украинская делегация вкотре наголосила, що что европейские партнеры залучені быть залучены до мирного процесса. Ну тут вообще красота, ребята. Значит, э, организу... это это все предварительно то, что мы говорим, организовывается конкретная рабочая группа, которая вместе с Соединенными Штатами и внимание то, что мы всегда требовали Евросоюзом, чтобы Евросоюз не остался где-то там. Во-первых, чего мы добились? Краеугольная вещь. Украина внутри этого процесса. Никакие США э, не решают вопросы у нас за спиной. Украина внутри. Плюс мы добились того, что Евросоюз тоже внутри. Это крайне важно. Чтобы мы не полагались только на США, а и на Евросоюз тоже. <свят> Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. На сам кінець президенти обох країн домовилися, як найшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економі економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Ну, так, да, ми ж то казали. Це да, да. Ну от. Ну, когда-нибудь, вы меня поняли, да? Э, произошло то, о чем я говорил в прошлом ролике. Вот давайте я сейчас так просто. Как нам удалось подломать их полностью под себя и полностью сделать нашу повестку дня, вместо того, что они сюда привезли. Э, ребята, Трампу, я еще я в прошлом ролике это говорил, но еще раз повторюсь. Э, Трампу нужно, он опубликовал там 50 своих достижений за 50 дней, но единственным достижением Трамп, Трампа за эти 50 дней, на самом деле, реальным, это замена, значит, э, этих самых картонных трубочек для капучино в белом доме на пластиковые. Это да, у него удалось. Все остальное развалилось. Вы прекрасно видите фиаско в Мексике, фиаско в Канаде, фиаско в Гренландии, фиаско в Дании, фиаско в Турции, фиаско на Ближнем Востоке. Это сплошной пролет. Я уже молчу про фиаско с американским фондовым рынком, с ценами на яйца, с ценами на бензин. Дальше продолжать? Я могу долго продолжать. да Короче говоря, со всех сторон сплошной пролет. Трампу нужна хоть какая-нибудь перемога, да? и тут такая бах Украина. И в принципе, вот то, что я все что сказал, это все выгодно нам. Все абсолютно выгодно. Это то, что, это что мы хотели. Да? <coughs> все великолепно. Просто лучше и не могло быть. Никаких конкретных обязательств по минеральным ресурсам. И куча конкретики, потому что там, ну, насколько это может быть конкретно, понятное дело, все зависит от России. Там же что же не совсем адекваты. Поэтому подождем. Но, по крайней мере, вот это коммунике, оно просто великолепно, оно не могло быть лучше. Вот. Но Трамп, это за свою победу, это же победа. Но он сейчас скажет, посмотрите, я с Украиной порешал все вопросы. Посмотрите, я же гений, я гений дипломатии. Это дипломатия а Трамп, лучше ничего нету. Руби лучший в мире госсекретарь, даже, я бы сказал, в, в Галактике, в Вселенной. Даже если вы посмотрите на Альфа Центавру, то я самый красивый, за мной стоит Руби. Ну и там сзади Илон Маск с сыном, немножко не такие красивые. Ну, в общем, ну, вы меня поняли, да? То есть, сейчас это все выдает за победу, в принципе, Путину это все тоже очень, сейчас они свое напишут, сейчас, да, коммунике своего рода, он тоже все это выдаст за победу, они даже будут 9 мая это все дело праздновать, вот, ну, а в результате нам это все выгодно, по сути дела, война заканчивается, мы хотим вернуть наших детей, мы хотим вернуть наших э, военнопленных, вот, ну, а уж как там, что, подвинем мы границы, не подвинем, Будем посмотреть. Это еще не окончательно. Да, я неправильно сказал, война заканчивается. Это перемирие на 30 дней. Ну а дальше будем посмотреть. Мне кажется, почему-то, что если она будет заключена, вряд ли уже. Да, может, где-то будут там перестрелки, еще где-то что-то будет как-то. Но в общем и целом, в общем и целом, уже каких-то больших э, боевых действий, мне кажется, не будет. Ну, гадости еще будут. Тут не, не о чем говорить, и будут еще какие-то у нас с, с ними бои, но это уже, скажем так, то, что сейчас э, огромный масштаб имеет, будет уже такие, знаете, столкновения местного значения, а это все-таки большая разница. Так что, вот, пока что из того, что я вижу, все, как говорится, все Украина.